Всем доброго времени суток! Приветствую вас на своем канале. Для тех, кто меня не знает, меня зовут Лариса. Для всех остальных, кто знает, всем пламенный мой привет. Огромное мое благодарю за лайки, за комментарии, за донаты. Пусть вам миллион раз больше приходит. За ваше доверие ко мне как тарологу, как психологу. Девочки, я очень рада, что у вас меняются энергии, отношения к жизни. Вы другие, вы приходите ко мне с одними лицами, уходите после сессии окрыленные, обновленные. И это так здорово наблюдать, и я рада и благодарю Творца за то, что мне позволено быть проводником и в какой-то степени учителем для того, как это сделать, и чтобы улучшить свою жизнь и улучшить все то, что уже надоело, или поменять это, или изменить вас и ваше видение. Короче, огромное вам всем мое искренне благодарю. Сегодня расклад такой. Что на пороге стоит, да и в дверь уже стучит. Вот как-то так. Расклад общий. Помним об этом. Перепроверяем, если что, на личных раскладах. Пишем в WhatsApp, и я с вами свяжусь. И еще. Мальчики, как всегда, переворачивают на себя. Думаем только сейчас о себе, больше ни о чем. Вспоминаем, как вас зовут, когда вы родились, погладили себя. Кстати, у нас включили отопление. Начинает, наконец, квартира потихонечку нагреваться, но я еще, правда, с холодными пока руками, только-только включили. Но это уже хорошо, это говорит о том, что все идет своим чередом. Итак, кто ко мне пришел? Кому отозвалась сердце эта тема? Кому интересно? Поехали. Сейчас. Угу. Я сначала просто вытащила карту крысы и испугалась. Думаю, в смысле ко мне крысы пришли? Я думаю, не-не-не, надо досмотреть. Мои дорогие, ко мне пришли люди. Мальчики, переворачивайте на себя, тут важна энергия, которая сейчас находится в очень таком состоянии, очень, я не скажу, что оно настолько вас утяжелило, нет, вы скорее разочарованы. Разочарованы своим окружением, вот эти самые крысы. И люди, которые вам внесли это состояние, вы на них не в обиде, нет. Вы это приняли, простили, отпустили. Но, как говорится, осадочек остался. Вы уже выходите из этого состояния, но еще есть некоторые точки на вашем небосклоне. И это еще говорит карта сама за себя. Женщина здесь немножечко с поникшей головой. Она еще до конца не допрожила, что ли. Я понимаю, насколько это бывает обидно, когда люди в окружении, с которыми вы хорошо общались и относились, но поступили не так, как вы ожидали. Тут как раз хочется сказать, не очаровывайтесь, чтобы не разочаровываться. И да, мы поступаем так, как считаем нужным, и порой мы правильно все делаем, но люди неправильно нас воспринимают. И они на это имеют право, потому что они другие. А сожаление все равно остается. И несмотря на это, вы этих людей любите. На карту крысы ложится ваше огромное сердце. Вы не можете их не любить. Потому что если это родные и близкие, ну как не любить близких, родных людей? Если это ваши друзья, то значит вы были в какой-то период времени очень длительном в этом дружеском тандеме, и, конечно, не все было плохо. Многое было и хорошо, и здорово, и вы искренне к ним относились, и вы любите их за это. Если это ваши коллеги, то вы любили работать, вы любили с ними общаться, вы не держите на них зла, это правда. Но, несмотря на все это, что было, вы научились сегодняшний день смотреть прекрасное свое будущее. Вы действительно отпустили очень многие. Ну, хотя бы процентов на 70 точно. И вы уже в свою вазочку, свою драгоценную,
красивейшую вазу души, вы уже новые букетики туда поставили и взращиваете энергии красоты. Я же сказала, новая энергия, лилия. На вас ложится момент очищения. Меня сейчас так мурашит, мои дорогие. Я вам просто не передам. Я просто чувствую, как вот эти энергии, это как на сессии у нас происходит, когда мы начинаем отдавать, рассоздавать, убирать, и люди на физике ощущают, как в их тело входит новая энергия, и они начинают улыбаться, они счастливые. Ну, это не передать словами. Когда-то вас выбросило на лунную сторону, вы были в иллюзиях, вы были где-то в оморочках, вы были когда-то очарованы тем, что не нужно. Но эти иллюзии закончились. И сегодня вы все видите ясно, потому что на карту Луны за ней ложится карта Солнца. А при Солнце видно все настоящее. Свет дневной освещает все темные закоулки, которые при Луне не видны. И вы на сегодняшний день действительно все поняли, все приняли. И у вас сейчас одна только дорога. Развилка, на которой вы стояли, видимо, принимая решение, какой дорогой пойти, на сегодняшний день вы идете в новое. На вас ложится после карты развилка белый лист бумаги. Он чистый, на нем еще ничего не написано. И что вы будете писать, известно только вам. Но вы перелистнули ту страницу болезненную. Диагноз вы уже отработали, болячку вы залечили, отпустили, и теперь вы с новой энергией оздоровительной отправляетесь в свою жизнь писать новую страницу своего будущего, которое создается сегодня, здесь и сейчас. Кому отзывается эта сигнификация, напишите, пожалуйста. И делитесь, пожалуйста, вашими историями. Не будьте жадинами. Очень важно тем, кто оставляет комментарии, читать и другие комментарии. Многим это помогает решиться на что-то. Многим помогает понять, что они не одни проходят через эти уроки жизни. И люди справляются, и это будет подтверждение тому, что все решаемо, все проходящее, только любовь, искренность, честь, совесть и достоинство – это вечно. Ну что, смотрим, что на пороге стучит. Нет, что на пороге стоит, да в дверь вот-вот постучит. Действительно, уже на пороге, а у некоторых через интернет придут очень классные известия о том, что вы победите или победили в некой ситуации. У каждого, конечно, она своя, но здесь смотрите как. Вы давно ждали, что это должно случиться. Вы давно за чем-то или за кем-то наблюдали. Вы давно, может быть, это касаемо работы, вкладывались, искали ключи для того, чтобы пройти какую-то двойственную ситуацию, какой-то сделать выбор. Ключи по 8 жезлов у вас было много. Они лежали перед вами, и у вас стоял выбор, какой ключик взять и каким путем пойти. И, наконец-то, победоносно вы принимаете решение по королю мечей, тут главное энергии, и отправляетесь туда, куда вам и необходимо. Вам открывается дверь в ваше императорство. То есть на сегодняшний день те дороги, которые у вас были пока закрыты, вы многие, наверное, я так вижу по картам, не наверное, а вижу по картам, многие из вас действительно что-то долго выстраивали. Ничего толком не получалось. Вы как будто бы были, ну, вам было дозволено только подглядывать. То есть, как это понять? Вам, вот вы шли, выбрали путь, да, например, в бизнесе. Вы вложились, вкладывались изо дня в день. А вот
обратно на ваше вложение было совсем чуть-чуть. То есть не то, сколько вы вложили, в обратку вы получали намного меньше. Если это касается отношений, то же самое. Но на сегодняшний момент вот это стояние на пороге и ожидание, ну когда же наконец это прорвет, когда же я начну получать то, что я вложила по полной, наконец-то приходит победоносное известие. И это известие вас делает императорами своей жизни или императрицами, неважно, энергия. То есть вы садитесь прочно на свой трон своей жизни, вы уже начинаете просто управлять процессом, на который пока что только вы наблюдаете. Вот, вам откроются возможности быть на троне собственной жизни. Ну вот, я сказала, императрица и императоры. Вот она, императрица, которые идут за советом, которые спрашивают, которые интересуются, которые хотят видеть, ждут. И это говорит о том, что у вас идет прорыв. И он практически уже стучит вам в дверь. Он не просто лежит на пороге, он уже стучится. То есть осталось совсем чуть-чуть. А что нужно сделать для этого? Работать. 8 пентаклей. Продолжайте работать. Продолжайте вкладывать свою энергию в то дело, которое вы усовершенствуете. Прокладывайте свои новые пути. Продолжайте свою работу, не останавливайтесь, потому что ваша победа, она уже стучит вам в дверь. Так, помешаем. Что еще на пороге стоит, да в дверь вот-вот постучит? Смотрите, для тех, у кого в семейном отношении были какие-то неурядицы, в прошлом была такая ситуация, которая закрыла либо общение с вашими родными, либо это была ситуация, которая, наоборот, вам позволила взглянуть на свое окружение совсем другими глазами. Вы увидели их истинную сущность или суть. И когда вы это все увидели, сначала у вас по 7 кубков ваши иллюзии, они отвалились. Затем вам было реально тяжело, потому что вы чуть ли не сос кричали. Вы говорили: Господи, спасите, да как такое вообще могло случиться? Но потом вы взяли себя в руки по карте сила и нашли наконец-то, каким путем идти. И что вы сделали? Тут вышла карта бланка. Я думала, колода не хочет разговаривать. И я уточнила. Нет, вы просто приняли решение, что те люди, которые показали вам истинное свое нелицеприятное лицо, кому-то очень не хочется, чтобы я об этом говорила, потому что что-то мне подсказывает, что люди сами уже не рады. Да, они не рады то, что сотворили. Вы закрыли дверь перед этими людьми. Но вам хотят сказать, что они уже стучат вам в дверь, и они хотят опять с вами выстраивать отношения. Они не могут без вас, потому что туз кубков, который вы им давали, им никто больше дать не может. И король пентаклей вышел, это вложение, да, это ваша самодостаточность, ваше умение, знание, все то, что вы вкладывали в этих людей, без вашего участия они этого лишились. Они сейчас в подвешенном ситуации. И они очень захотят обратно к вам постучаться и открыть ту дверь, которую вы закрыли. Они будут прикладывать массу энергии для того, чтобы это случилось. Они будут вам говорить о своих истинных чувствах, о любви. Они будут вам говорить, что они, посидев в отшельнике, вот в этой вот башне, в которую они попали,
что это их научило, и они готовы с новыми эмоциями, с подарками и со всем остальным опять прийти в вашу жизнь. Не знаю, надо вам или не надо. Ну, давайте одной карты. А вам это надо? На вас карта мага ложится. Это вам решать. И карта влюбленного. Выбор за вами. Хотите, впускайте. Хотите, не впускайте. Вам и так хорошо. То есть это, людей много, поэтому каждый думает и выбирает свое решение по этому поводу. Но знайте, что люди на пороге. Людям не нравится той ситуации, в которой они сейчас оказались. Им плохо без вас, и они очень захотят вернуть ваше расположение себе. Раскладывать мне некуда, поэтому я сейчас сложу эти две линии и хочу посмотреть следующую. Что на пороге стоит, да вот-вот ваша дверь постучит. Действительно, прямо на пороге. А ведь действительно, посмотрите, вы не ждете этого. Вы вообще даже не думаете в эту сторону. Но по карте Верховного Жреца, то есть к вам действительно постучится человек, который захочет быть с вами. Вас много, у каждого своя ситуация. Верховный Жрец – это, у кого-то, может быть, и манипуляторы, но мне здесь идет другое. Человек, который научился своими энергиями. Почему мне идет жонглировать? Все-таки жонглировать. И этот человек, он придет кому-то с извинениями, с какими-то разговорами. Вы для него важная женщина, вас любят, перед вами преклоняются. Хотя есть некоторые недопонимания, разные взгляды на жизнь, еще всякое разное, да, вас может разъединять. Там цвет кожи, менталитет и так далее. Но этот человек захочет быть с вами. Кому-то постучат для того, чтобы предложить выйти замуж. Для кого-то поменять отношения в новый статус. Для кого-то просто дружеские такие, знаете, отношения как бы семейного плана. То есть, когда все хорошо, мирно, спокойно и так далее. Этот человек, даже если вы не захотите, он будет пробивать дверь к вам. Но здесь человек тоже, посмотрите, какой. Двойственный человек. Будет стучаться за шансом. Вы его шанс. У вас все хорошо, у вас спокойно, стабильно, у вас дом, у вас ключи от всего имения, не только. Вы спокойны, вы уравновешены, вы в своем дзене, и ему очень захочется в ваш мир. Зачем? А плохо без вас. А без вас он не видит выхода. Он сидит, хотя выход есть, но он сидит в этой клетке, этот человек. И неважно, кто это, мужчина или женщина, каждый переворачивает на себя. За вами подглядывают, за вами наблюдают. Это кто-то из треугольников, может быть, из треугольных отношений. Но кто-то просто наблюдает, как вы спокойно и хорошо живете, веселитесь, куда-то ходите. А этот человек не знает, как без вас быть, каким путем идти. И вот он сидит под дверью, или она, почему-то он идет, и не знает, что ему делать, как войти вот в эти ворота. А войти в эти ворота очень хочется. Но этот человек когда-то мог сам уйти от вас. Да, теперь обнулились энергии. Ему очень плохо по десятке мечей. И он будет прикладывать по тузу жезлов много энергии для того, чтобы открыть вашу дверь. Ему реально сейчас очень-очень плохо, этому человеку. У него горит практически дом. Дьявол. Дьявол будет им, знаете, даже, как сказать, подгонять в вашу сторону.
придет к вам с подарочком. Но смотрите, тут такой подарочек за спиной, неизвестно, что будет за подарочек. Будьте, пожалуйста, аккуратнее. Много мыслей с собой не совсем светлых принесет этот человек. Темных воронов слишком много. Он еще не знает, как пройти. Хотя вроде бы чувства есть по рыцарю кубков. Как минимум нравитесь, как максимум влюбленность есть. Ценность ваша есть. Но он не знает, как пройти через этот водопад, как найти эту дверь, потому что без вас нет солнца. Карта мир, закончилось солнце. Энергии нету. Без вас нет жизни, без вас нет энергии. Не хватает этому человеку. Да, и он решил дышать. И он принял решение, что вы, королева Пентаклей, вы та самая значимая женщина, которой все хорошо, замечательно, и он будет прорабатывать то, чтобы к вам приблизиться. Вы верховные жрицы, у вас действительно все хорошо, и даже если не настолько, как вам кажется хорошо, поверьте, людям в окружении вас кажется, что у вас вообще все замечательно и прекрасно. Да, девятка Пентаклей на вас ложится. Ваш дом полная чаша. Вы находитесь в своем дзене, а он находится, этот человек, она или он, не знаю, в Луне. Но он уже молоточек купил, чтобы пробивать эту дверь. Угу. Готов. Готов что-то дать, что-то предпринять. Трансформацию проходит человек по страшному суду. Он хотел уйти от правосудия, но ему это не удалось, и его стабильно туда посадили. Вот. И на сегодняшний день он понимает, что только вы можете его направить в нужное русло, или ее. Опять, видите, стучит, а двойственность за спиной, подарочек-то неизвестно какой. Ему хочется так, как было у него. Кайфушки, удовольствие, все замечательно. Хочется повернуть колесо фортуны в эту же сторону. Но вы уже сейчас другая, вы уже не поддаетесь хитростям, обманам, манипуляциям. Вы находитесь в умеренности, на отдалении. Вы уже эти тяжести жизни прошли. Вот, а ему хочется победой. И он будет, королеве жезлов, та же ведьмочка, будет стремиться победоносно как-то войти в вашу жизнь. Ну вот, карты все рассказали, предостережение вам тоже дали. Предупрежден, как говорится, вооружен, поэтому решать вам. И вот здесь я вас хочу еще одной картой от Вселенной и от ангелов-хранителей порадовать. Ну, во-первых, Вселенная говорит: поверь, ты прекрасна, люби и принимай себя такой, какая ты есть. Не смейте ни под кого подстраиваться. Вот как идет интуитивно, так и действуйте. Видите, карта инструкции вышла. У вас есть какие-то свои правила, по этим правилам и живите. Не надо забывать о духовном развитии. Понимаете, да? Что самое важное, самое главное, это то, что по чести, совести и по справедливости. Вы очень люди честные, справедливые, открытые. Вас легко было раньше пробить и даже перенаправить, потому что вы искренне хотели там помогать, вы искренне любили, и там еще такое. Ну, вы вкладывались. Знаете, как в песне у Розенбаума: стрелять так стрелять, любить так любить. Это вот про вас. Ну, а многие этим пользовались. Но вы сейчас другие, это очень радует. Кто еще не прокачался, такое слово, конечно, замыленное уже. Давайте так, кто еще не знает, как прийти в новую себя, милости просим, приходите, я вам искренне могу помочь. И я это делаю с большим великим удовольствием. Записывайтесь, приходите, подписывайтесь в группу Telegram. Будем еще ближе, вы будете в конкретном моем поле присутствия, и для вас будет еще больше раскрываться возможности вашей светлой, красивой новой жизни. Ну или старой жизни, но в более теплых и красивых энергиях. На этом я буду заканчивать. Ставьте лайки, пишите комментарии. Чем больше лайков, тем больше людей будет смотреть. Не жадничайте. Поверьте, не только вам нужна информация, ту, которую я даю. И благодарю вас за донаты. Кому очень нравится, присылайте. Все донаты идут только сюда, в эту студию, только для вас. И да будет так, как оно есть. Вот пусть свершится все самое лучшее, и то, что вам необходимо, войдет
в ваш дом, через вашу дверь, через вас, не через вас, а через ваш порог переступит. Ну, а то, что идет не то, пусть на пороге останется. Все, люблю вас. Пока-пока.